Ранкова студія телеканалу Скіфія, якомога ширше відкрила свої двері, щоб якомога більше прийняти гостей. І привід у нас сьогодні чудовий. 27 вересня у Херсоні буде організовано свято Мам, фестиваль мам. Тож у нашій студії я і з початком нового дня вітає організаторів свята Катерину Ковальчук та Ірину Третьякову. Доброго ранку, дівчата. Добрий ранок. А Доброго також ранку. учасницю скраб скраббукінгу, учасницю цього фестивалю Вікторія Алєксєєву разом із синочком Дмитром. Доброго ранку. Доброго утра. Хочу наших телеглядачів одразу попередити, що ми будемо не тільки сьогодні говорити про фестиваль, а також робити. У нас заплановано сьогодні майстер-клас. А от що ми сьогодні робитимемо, нам розкаже Вікторія. Ми сьогодні будемо з вами робити вот такую очень несложную, но милую, симпатичную открытку на День учителя, возможно, просто даже любимому учителю, который можно подарить даже в обычный день, если вы очень любите своего учителя. Ничего а сложного, но очень интересно. А думаю, свою, учитель, свою учительку любить. Так. А как ее звать? Вы с мамой часто занимаетесь вообще рукоделием? Я не. Ні, але сьогодні ти вирішив все ж таки мамі допомагати. Так. І будеш робити це з задоволенням, адже вчительку ти свою любиш. Так. Ну що ж, не будемо ми хвилювати занадто Дмитра різноманітними питаннями, Ми одразу перейдемо до справи. Віка, що нам треба для цього? Що нам для цього потрібно? Нам нужна така заготовка із звичайної акварельної бумаги, яка продається в будь-якому канцелярському магазині. И с такой вот красивой бумаги для скраббукинга, вот я взяла с собой немножко несколько образцов, ее очень много, разной, красивой, мы выбрали бумагу, которая будет оттенять нашу композицию, которая будет в центре открытки. Дима мне сейчас поможет, я его попрошу затонировать чернилком края, чтобы наша открыточка была еще симпатичнее. Возьми, пожалуйста, затонируй краешек. Вот. После этого мы нашу заготовочку приклеим. Я тоже взяла специальный клей для скрабукинга, Он у нас необычный, от него не ведет бумагу. И композиция наша будет очень аккуратная. Давай, давай. А, ну, а про этапы прикрашения мы поговорим трошки позже, пока вы будете все клеить, Да, мы немножко поработаем. Мы ну, что ж, пока там будет кипеть работа, мы тут перейдем без до фестиваля. Якщо говорить про идею фестиваля, то в чем она заключается и кто из вас девчата авторы, як вообще ви зустрілися? Ну о, идея сама возникла где-то полгода назад просто когда у тебя дети разного возраста, как например у меня у меня одному 11, другому три, у них разные интересы и когда ты каждый выходной ломаешь голову как провести с ними время чтобы одному было интересно и другому это очень большая проблема и правильно провести время с детьми и очень хотелось быть попасть в такое место, где можно было бы получить и самообразование, и провести время на воздухе, и узнать что-то новое не только для детей, но и для себя. А с Ирой у нас очень интересное знакомство, потому что еще когда мой, моему ребенку было 5 лет, и он безумно мечтал о дне рождения в стиле дорожные знаки, но на тот момент в Херсоне наши вендорганизации организации могли мне, могли мне предложить только клоунов, и вот судьба меня свела Ир с Ирой, которая только начинала дарить детям радость. И когда я к ней обратилась, она с удовольствием единственная, кто откликнулась написать креативный сценарий к нашему празднованию. И она сказала тогда одну фразу, что детские мечты должны осуществляться. И осуществила мечту моего сына. Вот я поэтому узнала, что Ира обязательно поддержит меня в идеи и будет генератором дальше нашего фестиваля. Это действительно так. На самом деле, э, уже сколько времени прошло с нашего первого знакомства, но по сей день, во-первых, мы продолжаем дарить радость да -да -да. уже взрослому первому сыну и да. подрастающему маленькому. Но это не столь важно. Дело в том, что действительно, как ни странно, так уж выходит, что большинство. Э, людей, с которыми мне приходится лично взаимодействовать на детских нерождениях и не только. Ну, так уж выходит, что мы с ними поддерживаем достаточно дружеские отношения в дальнейшем. И вот эти дружеские отношения сводятся к тому, что мы понимаем, что у нас очень много общих идей, очень много каких-то общих принципов, да, желаний чего-то познавать, достигать и самое главное созидать. Вот, наверное, как раз основная идея мама фестиваля нашего ⁇ это действительно сотворить, сотворить вот такую возможность для жителей нашего города, с помощью которой они смогут что-то узнать новое для своих детей, для самих себя. И самое главное, познакомиться еще с такими же близкими по духу для них людьми. А вы фестиваль вина не на как месяц семейного развития. Это такой стартап для мам. Совершенно верно. Вся идея выпадкова? Человек. Вот на самом деле нет, и абсолютно осознанный вот такой вот ход с нашей стороны и желание действительно предоставить возможность о себе заявить на этом фестивале молодым мамочкам, да и не только, те, у которых вот замечательно получается что-то творить, да, у некоторых, пожалуйста, handmade такие открыточки, которые сегодня вот у нас мастер-класс, вы сможете увидеть у некоторых еще гораздо много различных направлений по активностям и очень важно для нас чтобы в нашем городе жители знали об этих людях и знали о тех возможностях которые есть для их детей вот это немаловажно для я, нас наверное не открою секрет да, что с рождением ребенка жизнь женщины меняется на сто процентов и эм... Знакомлюсь с нашими мамочками-участницами, я слышала феноменальные истории, когда человек совершенно не собирался заниматься никаким творчеством, а люди были учителями. Например, у нас есть Анечка, которая, и ну, уйдя в декрет, да, она хотела найти. Э просто красивый конверт для выписки своему ребенку и не могла его найти. И просто решила его сделать сама. От этого уже возник маленький бизнес, маленький интернет-магазин. И таких и все наши мамы такие, они стопроцентно меняли свою жизнь с рождением детей. Ну таким чином я і зрозуміла, що аудиторія, не аудиторія, а учасника вашого фестивалю набиралася через особисті знайомства, через такі чисто жіночі материнські контакти, і для того, щоб дати можливість жінкам розвиватися і показати себе? Не тільки вони розвиваються в своєму своєму середовищі, а от щоб побачив їх Херсон, все ж таки організовано ось цей yeah, фестиваль. А яка цільова аудиторія вашого заходу? Батьки и дети, до скольких роки дети могут приходить на фестиваль? Действительно, на наш фестиваль а, могут, и мы очень хотим, чтобы приехали родители вместе со своими детьми, да, потому что планируется очень много активности не только для детей различных мастер-классов и всем подобное, а еще и для родителей, для мамочек в частности, для пап, конечно же. А, абсолютно максимально мы хотим а, постараться занять всех участников этого фестиваля. А, вы знаете, мы действительно понимаем. Как мамочки, да, что у некоторых и по двое детей, кто у кого-то разновозрастные, есть совсем маленькие детишки, поэтому, конечно же, мы стараемся предусмотреть максимально и создать эти максимально комфортные условия абсолютно для каждого члена семьи, то, что называется. Видимо, поэтому как-то более трепетно относимся даже вот при организации к выбору там мест для кормления детей, чтобы обеспечить молоденьких мамочек именно такими вот, какими-то тонкими моментами, да, для пеленания ребенка и так далее и тому подобное. Вообще, конечно, конечно же, действительно, мы рассчитываем максимально на самый широкий спектр. Вот и родителей, еще раз повторюсь, да, возрастной, и, конечно же, детей. Мы будем рады видеть всех. Для этого у нас мы стараемся очень много всего подготовить, действительно. Поэтому я думаю, что у нас действительно и получится эту широкую аудиторию не просто принять, а еще и хорошенечко удивить и порадовать. Ну, я уверена, что будет, что будет много интересного, какие смогут наши херсонцы увидеть на вашем фестивале. Вы нам скажите, где он будет проводиться и как до того места можно добраться? Получается, это будет э, Морпортовский пляж, напротив, который находится непосредственно напротив набережной. Отправление будет корабликами, ботами с конца, что очень немаловажно, именно с конца набережной, а, начиная с 10 утра в 10.00, в 10.45, в 11.30, в 12.30 и последующие каждые полчаса будут отправляться боты, которые, это будет такая двойная, знаете, и прогулка по Днепру, которая, знаете, приведет в нашу маленькую сказку. А в каком режиме будет Вин, фестиваль? Один день? С какой Один день с 10.00 до 18.00. Ну, ж, я пропоную трёшкой перервать нашу разговор для того, чтобы дознаться на какой стадии наша работа и еще, что же наступный крок. Мы не только творили, но еще внимательно слушали вашу беседу. Хочу добавить, что я тоже в прошлом учитель, учитель английского языка, который вот так вот неожиданно выйдя в декрет, открыл для себя волшебный мир скрабукинга. И что мы с Димой уже сделали? Смотрите, мы затонировали края нашей подложечки. Это обложка нашей тетрадки, вот, которую вы можете видеть на этой открытке. Уже ее приклеили, расположили. А сейчас делаем листочки нашей тетрадки с помощью вот такого волшебного штампика и очень удобного приспособления. Специально для того, чтобы делать оттиски очень четкие и ровные. Сейчас Дима мне поможет, пожалуйста. Сделает еще Дві странички для тетрадки перемога, і ми тогда продовжимо далі. Ну, тобто, ви зараз працюєте, а ми продовжимо. Так, і ми огурити. вас внимательно мати Повертаємося до фестивалю. Що в його рамках заплановано провести? Які цікавинки ви підготували для Если разнообразные мастер-классы, начиная от пошива мягких игрушек и заканчивая, естественно, скраббукингом и изготовлением праздничных гирлянд, но также это работа, тренинги психологов, например, большие страхи маленьких детей. Да? Опытный психолог расскажет и поможет родителям, как бороться со страхами, потому что мы знаем, как мама, что у каждого ребенка есть свои страхи и для них они очень большие. Также у нас будут арт-терапевты, которые будут учить нас рисовать мандалы удачи и также развивать правополушарное мышление. Будут мастер-классы по слингоношению и будут хим-шоу развлекательные мероприятия. И, конечно, к нам приедут наши коллективы, которые нас поддержат, научат нас всех танцевать хип-хоп. Піти пісні, просипатися ми будемо з мастером йоги, да, займатися його. Поэтому ми всіх просимо беріть з собою коврики і приїжджайте к нам. У нас буде очень креативно, дуже необачно. Багато цікавого от я тепер хвилююся, якщо хтось захоче на йогу, а в цей час буде цікава лекція проводитися, як тут розірватися. Або треба дружині йти на йогу, а чоловікові на да, лекцію так? йому конспектувати. І займатися своїм здоров'ям. Ще такий цікавий момент в рамках фестивалю пройде дрес-кросінг. Що це таке? Я думаю, нашим телеглядачам цікаво, тому що і термін, по-перше, новий, і взагалі нове таке. Поняття. Ну, Собственно, дрес-кросінг дійсно важливість. Возможность... родители, да, произвести такой обмен, скажем так, обмен одеждой, полюбившейся, может быть, для их детей, но из которой они выросли, да, и возможно, то есть любимые вещи, конечно же, остаются, но тем не менее это для них возможность поменять эту вещь на что-либо новое, то, что им понравилось. Вы знаете, так как все-таки наш мама фестиваль носит немножечко арт-характер, да, поэтому, конечно же, каждый, абсолютно каждый участник может на наш фестиваль принести какую-то вот такую... Такой вот элемент одежды, да, детская, либо еще что-то, но э, для того, чтобы это все обменять, либо договориться там уже напрямую с мамочками продать да, друг дружке, и так далее, и тому подобное. Для нас важно очень соблюсти только, наверное, одно условие, чтобы действительно это было креативно как-то оформлено, все-таки арт, да, с применением чего-нибудь такого какого-то, ну, необычного э, и так далее. Конечно, чтобы вещь там, ну, была подана красиво, на тримпелечке, и вот и с каким-то элементом в оформлении, не знаю, будь то бантик, будь то э, лента, как -то, будто еще какой-то элемент сделанный. То есть очень хотелось бы, чтобы действительно этим вещам каждый родитель придал какую-то вот уникальность, созданную там своими руками, оформленную в том числе. Мы хотим сказать, что вещи тоже ведь переносят теплоту, да? И мы хотим показать, что это были любимые вещи. Угу. И они обмениваются любимым или продают, или обмениваются ну, любимыми вещами, а к любимым вещам относятся с трепетом. Особые ставленные, особые да. такие ощущения в душе, когда ты... А вот, не знаю, прокипит ты душой до этой речи, она нагадает тебе про твою дитину, Ну, как ему можно отдать? Вот вы мама уже. Да. Легко это сделать. Вот не настолько это легко, но тем не менее, когда... Почему вот мы говорим, да, чтобы она была как-то вот оформлена с душой еще? Потому что когда ты видишь, наверное еще одну мамочку. с Такой же вещи своего сына. Да. Ты понимаешь, что действительно с помощью именно этой вещи ты можешь разделить эти ощущения вместе вот с этим человеком. Наверное, именно это вот как раз и помогает расстаться. И тогда уже не настолько, не настолько обидно, не настолько страшно расставаться с этой вещью. Поэтому вот как раз для таких, наверное, прикипевших душой к вещам мамочек мы специально предоставили такую возможность. Пусть эта вещь достанется еще кому-то и принесет столько же радости, сколько и вам. Классно. Девчата, а если кто из наших телеглядачей эм, выявить желание взять участие в вашем фестивале? Как, куда звертаться, где искать? В социальных сетях? Uh, да, основная наша страничка, это, конечно, в социальном, это и фейсбук, и контакты, и одноклассники. Мама фестивал, мы единственные такие, ищите нас, а также... По номерам телефона. Ну, а как бы, в социальных страничках вы найдете абсолютно всю информацию и контакты, как с нами связаться. Ну, а еще есть возможность, если кто-то хочет, долучиться? А, да, до 18 сентября, пожалуйста, мы заявки. принимаем заявки, будем очень рады. Мы ищем креативных, необычных, активных мам, которые, с которыми очень хотим познакомиться. Ну, что ж, пока наши мамы-телеглядачи думают брать и не брать участь в фестивале, я пропоную дізнатися про нашу работу, на какой на стадии, что мы уже сделали и что нам еще потрібно Вика. Мы уже с Димой сформировали вот такую тетрадку, где сами проштамповали надписи, все это красивенько приклеили и теперь будем делать самое интересное. Наверное, за то, что больше всего любят и начинающие рукодельницы, и профессионалы, мы будем формировать композицию. Самое-самое интересное. Дима, думаю, мне поможет, поддержит немножко. Угу. Мы сейчас взяли немножко сизаль. Вот такой цветочек, яркий, красивый, который напоминает нам про осень. Листик. И раз вы его выкрепываете, да? Да, сейчас собираем композицию дальше. Вот. И ещё мне очень захотелось. Вот я нашла у себя в крамах такой маленький колокольчик. Который... Який буде нагадувати про школу, адже у нас шкіля тематика. Конечно. И я думаю, мы его здесь так красивенько сбоку приклеим и все подправим. Ну это же финальный этап, правильно? И ещё будет манюсенький финальный аккорд. А, ще буде невеличкий сюрприз. <laughs> ще буде невеличкий сюрприз. Ну что ж, мы вас покизалишаємо і знову повертаємося до нашого нашої розмови. Ем, ще однією ізуменкою фестивалю буде фотовиставка і оформлення фотозон. Я думаю, на цьому питанні можна детальніше зупинитися і виставку робіт. фотографа. Можем наверное, да, показать? Вы расскажите нам про вашего фотографа. Я хотела бы вам рассказать очень одну историю, очень одной интересной талантливой девушки, это Мирослава Турыгина, которая точно так же с рождением ребенка поменяла свою жизнь на 100%, потому что она вообще была, ну, можно так сказать, даже в большом бизнесе. да. И, как она мне сказала, бизнес энергетически опустошает женщину, он наполняет мужчину. И когда у тебя появляется ребенок, говорит только забеременев, я вспомнила, что я всегда любила фотографии. Я начала ходить просто смотреть фотовыставки, появилась какой-то запас э, времени, и я решила поменять все, бросить все и воплотить свою мечту в жизнь и начать фотографировать. Это забирает мне на самом деле еще больше времени, чем любая другая работа, но а да, но это наполняет женщину. Изнутри. Изнутри. И Про... это очень важно для каждой женщины. Значит, я пропоную зараз показаты. Да, а, Мирослава очень прекрасный а, фотограф. Ну, вот. как его случилось? Очень прекрасный фотограф именно новорожденных. Она советует всем мамочкам фотографировать деток непосредственно до месяца, когда они самые милые. И вы сейчас можете в этом убедиться прекрасно. Они просто прекрасны. А сколько, как давно уже занимается она этой работой? Вот ровно три года ее мальчику три года, и ровно три года она занимается фотографией. Вот такие прекрасные ее работы вы сможете увидеть на нашем фестивале, а также а, приобрести подарочные, сер... подарочные сертификаты на фотосъемку новорожденных. Я вам расскажу историю, что моя лучшая подруга вот тоже недавно родила, я, я точно так же приобрела ей э, такой подарочный сертификат, и поверьте, я подарила людям огромное счастье. Поэтому дарите эмоции и приезжайте к нам, смотрите эти работы воочию. И участвуйте в них. Ну, и еще хотелось бы пару слов по почути про организацию фотозон. Но не только мы сможем подивитися выставку, цікаву, А и самим пофотографуватись, так? Да, конечно. Наши декораторы создадут красивые фотозоны, и вы сможете, вас сможет сфотографировать как наш фотограф, так и, конечно, вы сможете спокойно фотографироваться сами, пополнять свои соцстранички прекрасными и необычными фотографиями. А навіть, якщо у вас ще немає дітей, ви можете зробити теплі, сімейні, приємні фотографії, наприклад, зі своєю другою половинкою. Совершенно верно. Ну что же, у нас сейчас залишилось, ну, уже просто не то тому я сподеваюсь, Виктория, что наша работа уже на финишной прямой. Да, работа наша на финишной прямой. Остались буквально последние штрихи. Сейчас мы приклеим вот эту надпись любимому учителю, чтобы понятно было, кому же адресована наша открыточка. И немножко завернем уголочки тетрадки. Я думаю, это актуально, особенно для не таких взрослых деток, которые все время что-то... Скручивают, закручивают, <laughs> учителя поймут. В общем, Дима мне быстренько поможет. Мы приклеим надписи, наша открыточка будет готова. Ну, я Спасибо. думаю, с такой, с такой листилкой сегодня Дима пойдет до школы. Ему Отже простят уроки. отсутствие. А <laughs> уже начались, а хлопчик зараз у нас в прямом эфире в студии. Я думаю, что Ольга Михайловна, так звать ее, да. Димы. Вона буде дуже задоволена. Ну що ж, я хочу подякувати нашим сьогоднішнім гостям, нашим прекрасним дівчатам, за хорошу розмову, за те натхнення, за ту енергію, яку вони подарували і мені, і нашим телеглядачам. І, звичайно ж, нагадати, що сьогодні у нас в гостях були організатори мами фестивалю, який відбудеться у Херсоні, 27 вересня, Катерина Ковальчук та Ірина Третьякова, а також майстриня Скраббукінгу Вікторія. Алексі... Разом із своїм чудовим сином Дімо. Ну що, ж, шановні гості? Я вам дякую і за прекрасний настрій, і за хорошу листівку, яка зроблена своїми руками і тому подарує тепло сьогодні, ді учительці.